Боковой порез шины от погрузчика GCB. Изрядно потрепана, все борта, не знаю, что с ними делали тут, но в нее будут ставить камеру, так что жить она будет. Ставить буду я пластырь DS6, 6 слоев корда. Кто еще не понял, форма пластыря такая специально под бортовое кольцо. Порез должен быть посередине. Некоторые берут, обрезают эту часть и получается вот такой пластырь, но этого делать нельзя. Есть еще пластырь D6 и 4, облегченная версия этих пластырей, только тут 4 слоя корда, а тут по 6. Снаружи сырая резина, изнутри пластырь DS6. Порез заварен, сейчас ей нужно остыть и зачистить. Шина полностью готова. Где был порез, видно? А я сейчас вам покажу где. Вот он.